Сегодня мне хочется поделиться с вами способом быстрого избавления от кашля. В начале осени у меня ни с того ни с сего начался кашель, и я не могла понять, в чем же дело. Так как я не принимаю лекарства и не хожу к врачам, то я решила обратиться к психосоматике и выяснить, с чем же связан кашель. Как вы знаете, кашель – это рефлекторное действие, когда легкие хотят освободиться от слизи или чего-то постороннего в горле. Если вдруг у вас возникает кашель, то это говорит о том, что внутренний критик недоволен вашими действиями. Вы прекрасно знаете, что у нас есть 3 внутренние фигуры. Это внутренний ребенок, внутренний родитель и внутренний взрослый. И естественно, что критиком является внутренний родитель. Он всегда недоволен ребенком. Я села, расслабилась и начала диалог со своим внутренним родителем. Я спросила у него, чем он недоволен и как я должна поступать, чтобы все хорошо складывалось. 10-15 минут, и я здорова. Кашель прекратился, и больше он меня не беспокоит. Ведь самое главное, что? Это перестать себя критиковать. Всегда, в любом моменте мы поступаем самым наилучшим образом. И мы себя должны похвалить за любое действие. Вот такой простой метод есть у меня, и вы можете его также использовать для избавления от кашля, если вдруг он у вас начался ни с того ни с сего. Подписывайтесь на мое сообщество, я вам буду рада.